Кто из нас не помнит знакомую с детства сакраментальную фразу «чистота – залог здоровья»? Кажется, все правильно, однако парадокс. Чем больше мы боремся за эту чистоту, тем слабее наш иммунитет и ухудшается состояние здоровья. Сегодня рынок бытовой химии предлагает нам разнообразнейшие средства для достижения стерильной чистоты. Однако, покупая стиральный порошок или средства для мытья посуды, замысливаемся ли мы, какая обратная сторона этой медали? Що для вас головне при виборі порошку? Чтоб хорошо отстирывал и защищал стиральную машину. Я вообще как медик, так я больше ориентируюсь на качественный порошок. А що для вас означає якісний? Ну, то, чтобы не было раздражения, аллергии, чтобы не просто дорогой, допустим, порошок или дешевый. Ну, конечно, дешевый, потому что мы все бюджетники, я сама бюджетница. Хорошо отстирывала. Это главное, конечно. Ну, главное, чтобы отбеливал. Ну, чтобы чистое белье было, свежие. Пятна, чтобы хорошо удалялись, пены было много. А ви звертаєте увагу на екологічну безпеку порошку? Нет. Не знаю. Пишут детские порошки, что они натуральные. Ви довіряєте рекламі? Не совсем, не на 100%, ну. А кто и знает. Как видим, мало кто обращает внимание на экологическую безопасность стирального порошка и других средств бытовой химии. Да и для многих домохозяек состав, указанный на упаковке, мало о чем говорит, а знак «экологически безопасный продукт» встречается крайне редко. Все мы свято убеждены, что если продукт попал на прилавок, если идет его массированная реклама, то он должен быть безопасным. Однако факты говорят об обратном. Широкое распространение в последние годы, и, может быть, даже последние десятилетия, все больше и больше применение это бытовой химии в народном хозяйстве способствует развитию, возникновению и прогрессированию, естественно, аллергических заболеваний. Это бронхиальная астма, это аллергические заболевания кожи, это желудочно-кишечные заболевания аллергического генеза. Поэтому, конечно, применять эти средства нужно с большой осторожностью, под контролем. У нас часто бытует мнение, что чем больше сыпнуть порошка, тем лучше будет стираться. Однако подобная чистота может стать опасной для здоровья. Подавляющее большинство стиральных порошков, которые есть на нашем рынке, имеют в своей основе фосфатные соединения, которые при стирке смягчают воду и улучшают моющее действие порошка, поверхностно-активные вещества, оптические отбеливатели, синтетические ароматизаторы. Между тем, во время стирки все они оседают на ткань и нередко остаются там. Эксперименты, проведенные одним из киевских научно-исследовательских институтов, показали, что для нормального выполаскивания поверхностно-активных веществ и фосфатов, которые содержатся в порошках, допускающих 15-40% фосфатов, нужно 7-9 полосканий. А мы в домашних условиях ограничиваемся в лучшем случае 2-3. В результате эти вещества при контакте с кожей могут вызвать раздражение, аллергические реакции, а то и намного более серьезные последствия. Ну, во-первых, обезжиривает кожу, сушит. Кожа теряет свой естественный иммунитет. Наше тело покрыто изначально кислым хитоном, такой кислой оболочкой. Как только мы эту кислую оболочку снимаем химическими средствами, особенно с детергентами, все, наша кожа остается незащищенной. И вот тут уже, если у человека есть генетически предрасположенность к развитию аллергии, он 100% ответит. Не було ніяких алергічних реакцій? Не було? У меня нет. У меня сестра есть, действительно. Она вообще порошками не стирает. Было. Руки такое покраснение было. Потом я перестала ним пользоваться. Мне кажется, что он не шкодный. Потому что в другой раз, когда постираешь, так чувствуется на руках какое-то впечатление, иначе зуда, что-то такое. Есть шкода. Лучше мылом. Сегодня Украина входит в первую десятку стран за частотой аллергических заболеваний, и эта динамика неуклонно растет. Это лишь за подтвержденными фактами. А сколько неподтвержденных? Часто ли мы обращаемся к врачам с жалобами на сухость рук или покраснение кожи после стирки? И задумываемся ли мы над тем, что синтетические соединения, попадая в организм,
могут в дальнейшем сказаться и на наших детях. Для малышей эта проблема стоит особенно остро. Как свидетельствует статистика, сегодня каждый 10-й ребенок в мире рождается со склонностью к аллергическим проявлениям. Если к этому прибавить ослабленность иммунитета и общую неблагоприятную экологическую ситуацию в Украине, есть от чего бить тревогу. Детский организм несовершенен, то есть он в процессе формирования. И учитывая то, что в основе аллергических заболеваний лежит сложный иммунологический процесс, то проявления аллергические проявления у ребенка могут быть от минимальных до серьезнейших нарушений, которые требуют реанимационных мероприятий. Это отнюдь не преувеличение. Несколько десятков лет тому в одном из киевских роддомов было зафиксировано 10 смертельных случаев среди новорожденных в результате пересушивания кожи и дальнейшего развития кожного дерматита и заражения стафилококком. Причина – пеленки, выстиранная порошком, который содержал тогда до 60% фосфата. Поэтому, если ваш малыш капризничает и не может заснуть, обратите внимание на одежду или белье, которые так пахнут после стирки. Может, причина кроется именно в них? Также опасными могут оказаться и средства для мытья посуды. Чем гуще они, тем больше синтетических веществ остается на стенках, а потом с пищей попадает в организм. В Америке и Европе все большей популярностью сегодня пользуются ополаскиватели для посуды на натуральной кислотной основе, нейтрализующие щелочные компоненты моющих средств. Для нас идеальным ополаскивателем может оказаться раствор лимонной кислоты, но много ли хозяек знают этот рецепт и продолжают кормить детей пищей с синтетическим запахом? Отмечается серьезная тенденция к росту аллергических заболеваний. Это связано с процессами урбанизации, химизации населения, распространением новых химических средств, общим снижением здоровья и нарушением иммунитета общества. Одним из факторов развития аллергических заболеваний являются так называемые триггеры, как я уже говорила, которые могут быть как в виде аэрозолей, так и в виде каких-то частиц, которые содержатся в порошках. То есть это не истинные аллергены, то есть они не несут нагрузку антигена, а это просто раздражающие вещества, на которые очень часто развивается не истинная аллергическая реакция, называется псевдоаллергическая, то есть как раздражитель, как на раздражитель. Это проявляется в виде слезотечения, в виде ринита или насморка и бронхоспазма иногда. Иногда бывают такие ситуации, когда после белья, которое употребляется в окружении ребенка и который недостаточно выполоскан после стирки, может развиться контактный дерматит на коже. Стиральные порошки на фосфатной основе не только отрицательно влияют непосредственно на здоровье человека, но и наносят огромный ущерб окружающей среде. Триполифосфат натрия, который составляет основу большинства порошков, имеет способность проходить через самые современные очистительные сооружения и попадать в открытые водоемы. Оседая на дно, он становится удобрением для сине-зеленых водорослей, которые начинают активно размножаться, и вода начинает цвести. Всего 1 грамм триполифосфата натрия стимулирует образование 5-10 килограммов водорослей. А по данным журнала «Бизнес», в 2002 году в Украине было продано 180-220 тысяч тонн стиральных порошков. То есть, по минимальным подсчетам, в воду попало 27 тонн триполифосфата натрия. Не надо быть большим математиком, чтобы оценить масштабы возможной катастрофы. Да и так результат нашей борьбы за чистоту можно наблюдать невооруженным глазом с весны до осени на любом водойомі. Якщо зважити на те, що сьогодні водойми зарегульовані, що різко змінилось характер процесів, тому що течія ослабла,
малоактивно проходить фаза мінералізації органічних речовин, то поверхнево-активні речовини, що складають плівку над поверхнею води, затруднюють можливість насичення киснем води. Це приводить, звичайно, до екологічних неприємностей, це приводить до замору риби. Але не тільки поверхнево-активні речовини є в складі різних засобів. Ну, назвемо такі речовини, як фосфати. Вони необхідні в технологічному плані, але, зважаючи так, їх уже особливість, вони якби стимулюють процеси цвітіння води водоймищ. Виділяються при цьому і феноли, і вода забруднюється, і вона дуже складно може бути використана для централізованого водопостачання, тому що ті сита, які рекомендують для утримання біомаси, вони неефективні, вони забиваються. І це питання, яке дуже складно вирішується. Але, мабуть, єдиний шлях – це зменшення кількости фосфатів в рецептурах синтетичных мыющих засобов. Сине-зеленые водоросли безобидны лишь на первый взгляд. Активное размножение сине-зеленых приводит к ухудшению вкусовых качеств воды и возникновению неприятного запаха. Но это еще полбеды. Повышение критической массы водорослей активизирует процессы саморазложения, которые приводят к использованию кислорода, содержащегося в воде, и выделению вместо этого в воду метана, сероводорода, аммиака и других токсичных веществ. В результате гибнут не только рыбы. Известны случаи массового отравления домашних животных, которые пили воду из водоемов, где наблюдалось цветение сине-зеленых водорослей. В Соединенных Штатах Америки зафиксированы случаи гибели на таких водоемах тысяч диких гусей и уток. Особую опасность для людей и животных может представлять момент начального этапа разложения биомассы сине-зеленых, когда клетки микроорганизмов не утратили в своем большинстве способности к продуцированию альготоксинов, а азотосодержащие компоненты отмерших клеток начинают разлагаться, выделяя токсичные продукты распада. Но есть еще одни интересные реакции, которые развиваются особенно в августе. Отмечаем, когда пик купания в озерах, водоемах там, и так далее. В это время к нам обращаются пациенты с генерализованными микропельницами, умеренно выраженными, которые проявляются высыпаниями мелкими на коже и зудом. И, как правило, эти ситуации, эти симптомы связаны с активным цветением водорослей в водоемах, речках. Следствия контактов с сине-зелеными водорослями могут быть и намного более серьезными. Каждый год в мире фиксируется около 150 тысяч сообщений об отравлении людей, употреблявших рыбу и другие морепродукты. Большинство из них были вызваны алкалоидными токсинами паралитического действия, которые накапливаются моллюсками с отравленной водорослями воды. Микроскопические клетки водорослей способны проникать в кровь и поглощать красные кровяные тельца. В последние годы было доказано, что кроме других видов отравлений, вызванных водорослями, токсины цианобактерий активизируют развитие раковых клеток. Каждый год смертность среди потребляющих загрязненную водорослями воду в 5 раз выше, чем среди тех, кто пьет чистую. Опыты в Австралии показали, что загрязнение питьевой воды сине-зелеными водорослями приводит к прерыванию беременности, низкому весу новорожденных, врожденным уродствам, опухолям желудочно-кишечного тракта, повышению заболеваемости и снижению продолжительности жизни. Аналогичная тенденция наблюдается и в Украине. В 1995 году почти 212 детей на каждую 1000 родившихся имели врожденные патологии, а уже в 1998 году их часть выросла до 260. Увеличилась доля недоношенных детей. Первые места среди причин смертности занимают сердечно-сосудистые заболевания и рак. Неблагоприятная экологическая ситуация способствует распространению хронических заболеваний, которые достигают максимума для людей репродуктивного возраста, создавая закрытый цикл. Больная мать-отец, больной плод, больной ребенок, больной подросток, больные родители. Период цикла 20-25 лет. И с каждым циклом патологическое состояние новорожденных усугубляется.
Это означает, что если не будут приняты меры по оздоровлению окружающей среды, возможна тотальная депопуляция, вырождение народа. Удивляться тут особо не приходится, если принять во внимание, что наш организм состоит на 80% из воды. А также тот факт, что в 1999 году в поверхностные воды Украины попало 1 414 тонн сульфатов, 1 560 000 тонн хлоридов, 383 тысячи тонн поверхностно-активных веществ, 7 565 тонн фосфатов. Подобное продолжается из года в год. И цветут у нас летом и большие реки, и маленькие озера, угрожающим сине-зеленым цветом. Фосфаты из пачки стирального порошка делают свое дело. Если в 1965 году в одном кубическом метре черноморской воды было не более 50 граммов микроорганизмов, то сейчас их в 20 раз больше. И мы каждый день, каждую минуту способствуем этому процессу. Между тем, еще в 60-х годах в Советском Союзе проводились исследования влияния на окружающую среду и на здоровье человека синтетических моющих средств. Выводы ученых совпали с результатами исследований их зарубежных коллег. Однако в Европе на это отреагировали соответствующим образом, а у нас эти факты были скрыты. Дружное молчание врачей, ученых, социологов, экологов продолжается и по сегодняшний день. Во многих странах Европы и США еще лет 20 тому начали переходить на выпуск бесфосфатных стиральных порошков. Сегодня в Германии, Италии, Австрии, Норвегии, Швейцарии и Нидерландах действует законодательство, запрещающее использование фосфатов в стиральных порошках. Здесь даже шампунь для автомобилей выпускают на бесфосфатной основе. В Бельгии больше 80% порошков не содержат фосфатов. В Дании 54%, в Финляндии и Швеции 40%, Франции 30%, в Великобритании и Испании 25%, в Греции и Португалии 15%. В Японии уже до 1986 года фосфатов в стиральных порошках не было вообще, так как за 6 лет до этого антифосфатные законы были приняты в 42 из 48 префектур. Законы о запрете фосфатов в стирально-моющих средствах действуют в Корейской Республике, на Тайване, в Гонконге, Таиланде, ЮАР. В Соединенных Штатах Америки такие запреты охватывают больше трети штатов. У нас же существует закон Украины, запрещающий сливать в водные объекты все, что отрицательно влияет на водные экосистемы, изменяет физические и химические свойства естественной, здоровой в экологическом аспекте воды. Однако там ничего не сказано о стиральных порошках, а следовательно, можно закрыть глаза на то, что рынок завален фосфатными порошками. Бизнес есть бизнес. И некоторые всемирно известные производители бытовой химии продолжают заваливать нас товаром, официально запрещенным у них на родине. Мы в который раз превращаемся в большую свалку для отхода в Европу. Заложниками этой ситуации становится каждый из нас. И каждый из нас невольно становится соучастником преступления против природы, против своих детей, против будущего. И пока длится игра в молчание, круг остается замкнутым.